Вот это вот средство от кашля и от простуды. Средство от кашля. Это средство также помогает от простуды. Берем горячее молоко, примерно стакан. Можно взять горячие сливки. Сначала мы добавляем кусочек сливочного масла. Масло первое идет, потому что молоко горячее может быть. Молоко немножко можно остудить. Мы, конечно, будем пить теплое. Чайную ложку сливочного масла. Все размешиваем, чтобы масло растворилось. Здесь у нас чуть-чуть перца горького, кайена, буквально капелька. И четверть чайной ложечки, может чуть меньше, куркумы. Добавляем, все смешиваем. Получается желтенькое красивое молочко. Берем банан и режем его в горячее молоко. Пока что вилочкой разминаем. В это время молоко немного остывает. Банан даже можно в кипяток ложить. И если он немножко будет даже сваренный, то это неплохо. Как раз это бразильское средство. Бразильцы лечатся все бананами от простуды. Тоже болеют простудой. Хоть у них там в Бразилии и жарко, но простуда, никто не отменял простуду. Так, далее мы сюда добавляем желток. Хорошо перемешиваем. Мы все равно будем взбивать все в блендере. Так. Следующее сюда, что идет, это чайная ложка меда. Ну, такая сверхом чайная ложечка меда. Добавляем мед сюда. Уже молоко подостыло, оно не свернется. И последний ингредиент. Мы должны взбить все это потом после этого и выпить в течение получаса. Далее мы берем столовую ложку и наливаем коньяк. 2 или даже можно 3 столовые ложки. Ну вот тут вот 2 хватит. Можно заменить водкой. Но лучше коньяк, потому что коньяк, он более целебный. Эту всю смесь мы взбиваем на блендере или погружным блендером. И наливаем в стакан теплую смесь. Вот в таком виде можно давать больному. На ночь. Можно и днем 3 раза в день. Вот это вот средство от кашля и от простуды. Пользуйтесь. Кому понравился рецепт, подписывайтесь на мой канал. У меня еще несколько рецептов в запасе, которые мне нужно всем рассказать. Всего хорошего. Лечитесь, ребята, не кашляйте. Пока.